Hello, народ! Я Лис. Сегодня я покажу, как правильно собираться в лес, чтобы клещ не укусил. Первое правило. Закрываем тело. Длинные брюки заправляем в носки. Клещ не заберется. Светлая одежда легче заметить маленького вредителя. Шляпа защищает голову. И обязательно репеллент с дето или перметрином. Иду только по тропинке. Не ныряю в траву, там клещи любят прятаться. Каждые 10-15 минут проверяю себя и друзей. Если увидел, не паникуй. Аккуратно снимай пинцетом. Вот так и гуляй в лесу. Весело, безопасно и без клещей. Запомни, закрытая одежда плюс тропинка плюс проверка, клещ не страшен. Подписывайся и ставь лайк, если хочешь больше советов от Лиса.